Ребят, с вами Дейзентарт, и Я долбоёб. в 3 часа ночи мы решили сделать костер. Это Лёша, Хай. это Няша, которую я тут костром держал минут 5 назад. Ну, короче, я. Сидим чилим, а снял ты опять меня. Ага. Ой, бля, сволочь, вместе сигарет потух. Хочешь по-пидорски? О, давай по-пидорски. Подожди. Иди ко мне. Все. Ну, Леш, только, Данила, тебе по кайфу сидеть в этой хуйне? Давай лучше пересядем. Ну, куда? Сюда? Да, подожди, я видео сниму нормально уже. Ах. Ой. А Лиза будет завидовать. Лиза скажет, что вы долбоёба. А хули. Ну, с другой стороны, я отыгрываю за то, что в детстве был мудаком. Знаешь, зато тепленько. А то на улице холодно. Костер сделать — это класс. Няш, ты как? А где Няш? Подо мной. Ой. Может, аниме посмотрим? Я не хочу именно в АниМе. Можно просто позалипать на YouTube. На YouTube что ли? Можно на YouTube позалипать просто. Угу. Интересно, он зафокусирует сигарету нормально? Мне всегда нравится, когда сижу один, смотреть, как сигарета тлеет. Эти такие себе, но она с одной стороны загорается, с другой тухнет. А если я приближу? Ну, короче, камера такая, что никогда она четко не будет. Как вблизи ты ее не бери. А если так? О! Где брать? Брить. Я все через камеру делаю, если что. Я знаю. Что ты делаешь? Ты оттягивал? Ладно. Дышать дымом, когда тут и так дохуя дыма. Так, в следующий раз надо взять камни, воду, много воды Ну, побольше там. и песок. Кошачий наполнитель пойдет. Да, сойдет. Я не знаю, сколько буду его брать. Я буду чувствовать себя Потому долбабом. что я очень сильно боюсь огня. В плане леса. А так мне нормально. Ну, все равно маловероятно. Это слава богу, что он сырой. Если бы был бы не сырой, хрен бы мы нормально сделали. Ну, он и так может загореть, поэтому. Вон там, блядь, палки тлеют. Ага, Вот тут. вижу. Так, ладно, что-нибудь прикольное сделаем Няша, на камеру. А, бля, не так. Не-не-не. Ты неправильно дуешь. Учу. Смотрите. Ну или фигня получится. Я помню, вот типа вот такие вот штуки ты раскидываешь по полу и выходит типа космос. Ну тут такой мини-космос. Вон там вот реально жарево. Но, к сожалению, космос я не сделаю. Космос будет в конце, короче. На этом все.